Доброе утро, дорогие слушатели! Сегодня я хочу познакомить вас с минеральной водой Боржоми. Вот она разливается в такие емкости разные: литр 25, 0,75, пол-литра, стеклянную тару бутылки и алюминиевые бутылочки 0,15 и 0,33 литра. Значит, минеральная вода относится к природным лечебно-столовым гидрокарбонатно-натриевым водам. Минерализация 5,5-7,5 граммов в литре. Разливается она и добывается в Грузии, в долине Боржоми, на территории национального парка Боржоми-Харангаули. Выходит она на поверхность с температурой 38-41 градус. Это родовище минеральных вод расположено на высоте 760-920 метров над уровнем моря, в центральной части Аджара и Меретинского хребта Кавказских гор. Под давлением высоких температур вода поднимается с подземных глубин и проходит сквозь слой вулканических, вулканоосадочных пород, и где обобщается минеральными элементами. И под давлением углекислого газа поднимается на поверхность с такой вот температурой. Показания к применению есть на этикетке. Вот такая вот вода. Красивую тару разлита. В дальнейшем буду знакомить вас с другими водами. Всего, до новых встреч!